вам совет. При любых обстоятельствах делайте вид, что на сердце покой. Это ваш шанс избежать обязательства. Все объясняй, что случилось с тобой. Будьте приветливы, доброжелательны, стрессоустойчивы в чем-то просты. Больше читайте, тогда обязательно. Мысли и речи не будут пусты. Не осуждайте других, не злорадствуйте. Помните истину, прошлого нет, возраст не важен, указанный в паспорте. Только душа знает, сколько вам лет. Будет тогда в жизни все замечательно, снимет любую печаль, как рукой. Но главное здесь, при любых обстоятельствах, делайте это.